И всем привет, ребята! Это первая часть, как я лип вот это делаю. Одну Ой, блин, насколько скик Она воно... уже о, Так, сейчас, погодите. Она третья, делаю и я другая. Так, о, зараз. что делать, а я наверное, так сделала, а сейчас, погодите, кто не в курсе, короче. широкий браслет чешуя дракона из резинок на рогатке ну что ж приготовьте вашу рогатку и резинки и давайте начнем итак возьмем рогатку начнем на плести с красной Перекинем резинку с левого столбика на правый столбик. Так. возьмем следующую резиночку. Накинем. Так, сейчас погодите. <laughs> да блин. Вот так и а что делать? А вот так? И все. У меня усе есть. То, что сейчас показано на видео. Так что давайте делать. Только у меня другого цвета будет. Вот эта фігня яку я сейчас пыту. Так другое сделал. Так, сделаю.

Скидываем одну резиночку, скидываем вот эти вот резиночки с правого столбика, перекидываем верхнюю резиночку с левого столбика на правую, берем еще одну резинку, накидываем на левый столбик, прокручиваем два оборота. Блин, я не сделала так Лука, погодите, как так, ну все, я делаю от это, что точка делаю, И я костичка там. все на камере видно. Так, ну и у меня вся фигня за, вся заполнена уже. Все, я... я... пытаюсь как сделать, чтобы это так было. О, ну, есть И вот так вот у нас, в принципе, получилось вот это вот мы самые ширина нашего а. вот посмотрите вот эти вот петельки куда у нас была одета застежечка тут 4 петельки. если вы накинете берем снова красные резиночки накидываем одну резинку на два столбика и мы теперь скинем одну резиночку мы оставим на левом столбике блин а я уже сделала что делать давай-то я хоть яку... так Я щас... О, я исправила якось от ттки. Щас тепер надо резинку накинуть. Одну резиночку. Тільки я не разноцветну, а таку зелено розові резинки кидаю. Так, ну і... Затем мы перекинем. Перекнем резиночку справа с толпиком на левый. Так, погодите, погодите, погодите. Опа, оп, об, оп. Вс, хоба хоб хобап. Боббап. Вс. А то вот это сложно делать. Я одну резинку потом тедать так дайте я собі тут резинки нафиг викладу, щоб було нафік, щоб брати. От я постійно поворачуюсь, щоб їх брати. я просто буду брати. Ось, ось все, дві приготувала. так одну беру дві лежить так Так. ну і все давайте далі. так Дві резинки Ова! Хандик готова. Теперь что? Верхнюю резинку мы перекидываем на левый столбик. И аша. Все. Все. Накидываем на два столбика. И теперь мы скинем пару нижних литиночек с правого столбика. Ага. як ви бачите, ми з оцього столбика скинули на оцей. Потім сделали то і тепер з цього столбика скидуємо опять на цей. Погнали! Коротше, отак, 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 отак. Конечний результат